Аляска, выборы. Как выявить левых кандидатов? Роман Шевчук for governor и Дайни Клифт for lieutenant governor. Смутило, что реклама от либертарианской партии – это смесь фашизма на коммунизм. Зашла на сайт. Сначала давление на жалость. У Романа семья сбежала с советской коммунистической Украины. У Дайни Клифта бабушка сбежала с нацистской Германии. Но никаких фактов репрессий. Их заявления рассчитаны на славянскую, христианскую, консервативную аудиторию, так как их там большинство. Никаких мандатов на маски, на уколы. Роман и его соратник Дайни Клифт заявляют, что они будут бороться за продвижение либертарианских и христианских ценностей в персональной свободе, ответственности и благотворительности. Насколько же эти взгляды действительно христианские, сейчас проверим. Второй бизнес Дайни Клифта – это плантации марихуаны. У Дайни Клифта есть муж, Джеймс Браун, и 2 дочери. Проверяем страницу далее. Все верно, Джеймс Браун действительно является его мужем. Вместо христианских ценностей получаем продвижение наркотиков и порнографии в школе. Смело вычеркивайте Шевчука и Клифта с бюллетеней.